Заводы тырить некрасиво, не это поднимает ввысь. Уж если хочется поживы, бутылку водки лучше скрысь. И озираясь воровато, в свой парк с бутылкой спеши. Твой друг, который ближе брата, там дожидается в тиши. Закуску раздобыл братишка, скорее же сделать очок-чок. На вас глядит лесная мышка, а может быть бурундучок. Чтоб в разговоре вам поддакнуть, подкрался дятел по сучку. Из ревности он хочет какнуть на голову бурундучку. Но мы их призываем к миру, и каждому со словом «на» радушно предлагаем сыру, уж раз они не пьют вина. Хватив вина, точнее водки, ты в небеса глядишь светло. Так смотрят в реку с борта лодки, бурлит береза, как весло. Заглядывая в эту реку, возносишься в такую высь, где нет резона человеку над накоплениями трястись. Заводы, прессу, пароходы, все уворованное тут. Возможно, тленом пустят годы, возможно, люди отберут. А ты плывешь над миром тленья и улыбаешься ему. По широте благоволения подобен Богу самому.